Стихотворение называется «If», «Если». Если б ты стал свидетелем света, что разлился и греет внутри, если б смог ты прочувствовать это, я б с тобой поделилась, бери. Если б смог ты увидеть сияние, заболеть им так сильно, как я, ощутить весь восторг обаяния и пьянеть от красот бытия. Если б только ты понял всю нежность, разгадал в ней потребность души, ты познал бы полета безгрешность. Неужели не можешь? Скажи, неужели не чувствуешь эхо, что взлетает к вершинам мечты? Неужели мой взгляд лишь утех? Или нет в тебе той высоты? Если б только ты встретил желание и ответил на каждый порыв, не искал бы тогда оправдания, а парила бы землю забыв, отдала бы всю себя без оглядки, без сомнений, упреков и слез. Все иллюзии были так сладки, одного же не сбывшихся грез. Второе повеселее. Сидишь напротив без движения, молчание, смотришь, выдох, жаль. А я цепляюсь за мгновение. Ты тихо льешь у меня печаль. И сквозь нее запоминаешь черты лица, улыбку, взгляд. Мои зрачки в себя вдыхаешь. Продлить момент ты был бы рад. Твои красивые глазища проникли внутрь. В их глубину я погружаюсь, там нет нища. Тону и таю в их плену. В твоем тумане я теряюсь, в твоих лучах схожу с орбит. В твоем тепле я растворяюсь, и время, кажется, молчит. Еще минутку, не входите, не разрушайте тишину. Молчание времени продлите, мне нравится идти ко дну. Ну и последнее называется «Мой Бог», да? Это самое веселое у нас, честно. Это самое веселое, да. Кто-то думает, что я появилась, но... Кто так подумал, покажите мне. Мы сейчас просто выглядим сразу же, чтобы не было... Ну как-то можно подумать, такие прекрасные стихи читайте, потом... Нет, нет, вот, вот которые сейчас будут. А, просто, все, я понял. Да, дабы не оскорбить чувства верующих, возможно, это мой Бог. Я беспечно летаю, прусь от жизни, балдея, без конца и без края подаривший мне кайф. Без тебя не смогу я, без тебя не сумею, из-за пазухи брось мне веру в сына и лайф. Я тону в наслаждении, тоскую пьянею, в ожидании чуда достижения мечты. Все, что завтра схвачу я и сегодня согрею, постигаю, что жадно, благодарность, лишь ты. Дал мне жизни осколок, чтобы склеила чашу, и вживила рисунок на рельефе стекла, а потом подарила, счистив тяжесть, как сажу, обрела невесомость, сделав вид, что ушла. Боже, право, ты знаешь, сколько в жизни есть боли, сколько радости, света, чистоты, лжи, тепла. Но не больше, чем нужно, ты отпустишь мне воли, чтобы с правдой в грязи я на ты не смогла. Да, мать, спасибо. Мария Мироглова, ваши бурные аплодисменты и овации. А я еще раз хочу поздравить.